Ну что, друзья мои, отдохнули, надо стартовать. Будем смотреть, как тут выезжать, чтобы правильно выехать. Прогадал я, надо было там встать, потому что там есть ход назад. Ну, сейчас сделаем ход конем. Так, надо немножко сюда дать. Как бы выехать. Потом вправо, теперь влево. Ну вот сейчас выйдем уже. Или вот эта 27-я перегородка. Так бы тоже выехал, конечно. Но на всякий случай, знаете, решил сделать так. Теперь будем выезжать, там какой-то шлагбаум. Ну, отдохнул, короче, я нормалек. Все в порядке. Страну открыл. Едем туда. Сейчас, главное, чтобы этот шлагбаум проехать. Но тут, видите, вот были места, да, для паркинга. Можно было стоять ночью. Но в 7 утра 20 минут уже как бы я бы мешал бы кому-то. Поэтому в такие места лучше заезжать, чтобы выехать, ну вот в 6 утра уже выезжать, так скажем. Я не умылся сейчас, не хотелось на виду офиса умываться. Знаете, вон, открыть шлагбаум, потому что ночью скрывается, потому что вчера вечером ехал, но он как бы закрывался шлагбаум, но потом открывался. Здесь, кстати, магазин рядом есть, Джумбо. Ну я так вчера и не пошел в него. Но он есть. Заправка вот, по-моему. Или это просто... Нет, это не заправка, это магазин авиа. Сейчас налево. Трафик у них тут по утрам, по вечерам такой нормальный достаточно. Вчера тоже ехал, думаю, что они тут все едут. Ну, можно, короче, найти тут паркинг. Там даже нету такого, что запрещено где-то стоять. Интересно, в таком маленьком городке такой есть как бы промка такая за шлагбаумом. Ну, открывается автоматически шлагбаум. Я не знаю вообще, зачем он там стоит. Вот здесь какие-то игрушки, наверное, кто-то погиб, какая-то девочка. Наверное, на переходе. Вот у них огородики слева, как наши. Так что обычный поселок голландский. 11 километров, кстати, нам надо проехать всего лишь. Немного. Там я посмотрел по Google карте, в 7:30 открывается этот, куда я еду. Значит, тогда я думаю, что я подъеду туда, уже будут ворота открыты, я смогу вовнутрь заехать. И, как я понял, там этот завод покрышек, колеса делают, покрышки для машин. Не знаю, для каких, конечно. Ну, не знаю, какие, вряд ли, наверное, для фур. И я сколько помню, блин, всегда грузились эти... Не, хотя нет, у меня я грузил Мишелини, там не сбоку грузили, да, грузили с рампы. Все нормально. Ой, надо будет там спросить про туалет.
лицо помыть. А то я как-то, говорю, постеснялся, там на виду офиса, там уже приезжают работники, и там перед ними мыть. Как-то не особо мне прикалывало. Ну а так все в порядке, настроение хорошее, ребята, пятница сегодня. Сегодня я должен поехать на базу. Долго добирался вчера до этого места. Из-за пробок там. Витек на связи, он уже в Бельгии где-то ночевал, в Мейере. Я говорю, если бы я знал, что ты будешь там проезжать где-нибудь в районе Брэда, бы мы с тобой спотыкнулись. Мне это все равно, я мог и встать на паузу. А вчера, кстати, я 13 часов отработал, но мне это не важно. Я могу и сегодня 13 работать. Ой, ну да, 15-ку типа взял. Не 13, говорю, а 15-ку взял, короче. Ну, по-любому отдохнул-то я 11 часов, но рабочее время и то. Там как-то получилось, что... Как обычно, ты открыл страну, не начал движение, а он считает, ну, я открыл страну и все, значит, открыл. Не буду я больше, верить. Надо своим записям верить. Нарушений-то нету, просто хожу как не то, что недовлетворенный, а то один пишет это, другой пишет это. Ну, конечно, Таха, он главный, тахограф. По нему надо все сверяться. Но по нему как раз у меня все в порядке. А вот по моим записям, по этому бортовому, у меня, как будто я проехал. Больше взял, типа как это, 15. Не, поэтому тоже нормально. По моим записям, вот, по моим записям и по карточке, что я считываю, типа показывает, что блин. И там типа мало отдыхал. Вот, кстати, да, они пишут, немного работал, а мало отдыхал в сутки. Типа, мы привыкли считать 15 часов, да, когда больше тренажки, а они считают именно отдых. Поэтому 11 часов и более, и 9 часов и более. Солнце начало светить. Не, друг, ты не пройдешь, тут я поеду. А тем более тебе налево. Ну, а так все в порядке. Контейнер. Ну там такое место интересное. Я теперь понял, что они имели в виду, что местные стоят. Ну да, приезжает машина местного, бросает прицеп, уехал домой. Либо приезжает машина, забирает, ну и мне знакома эта ситуация, знаете, забирает рабочую машину, оставляет свою машину. Но место можно найти, и я говорю, что если ты рано стартуешь, в 5 или в 6, то нет проблем с местами. Там встать можно в любом месте. И даже там за тупичком можно встать напротив рам. Знаков там нету. Там просто в одном месте есть знак, что там проезд грузовым запрещен. Ну, то есть, хорошее место. Поставил я себе точку, чтобы была в памяти у меня. Повторюсь еще, я все время повторяю и себе, и вам, ребята, может, кто не в курсе. В пробках становиться надо в таких районах именно тогда, когда ты будешь стартовать рано. Да, чревато то, что ты приезжаешь тогда рано, типа, ну хотя 9 часов, это нормально. В 9 приехал, в 6 уехал. Летом 9 часов это еще светло, да, там. Но все равно офисы-то закрыты. Мне как-то масло показало давление маленькое. Не понял, блин. Вечно какой-то глюк поймает компьютер. Проверьте, говорит, уровень масла. Как я проверю уровень масла? Надо кабину поднимать. Я бы с удовольствием проверил. У меня масло есть. Как раз когда я там... Ну, я думаю, что это глюк, потому что когда я садился на машину,
меня показывало низкий уровень масла. Ну, не меньше минимум, но низкий уровень масла. Я там долил 5-литровую канну тогда взял на сервисе, долил. Не, ну сейчас нормально все, не показываю. Посмотрим, когда после загрузки посмотрю, что там с маслом. Если надо, ну долью, у меня есть масло. 6 километров еще ехать. Там вот эта вот дорога, по-моему, она одна. Я как раз по ней приеду, и кто там за мной сейчас едет, я буду там ему мешать. Потому что мне нужно будет повернуть налево с этой дороги. Проезжаем. А тут 60 километров только можно ехать. Мне пофиг, блин, кто там сзади идет, как он идет. Хочет, пускай обгоняет. Я не против. Потом, я думаю, что еще... Ну, я думаю так, что я его сейчас возьму, отвезу. Потом приеду, будет еще один коротенький рейс и поеду потом уже на базу. Я так думаю, что так будет. Если они не захотят меня по полной загрузить, чтобы я завтра только приехал на базу. Ну, конечно, поглядим. А так... Блин, ну так ты поворотник. Вот я... Хорошо, что я не это самое. Не въехал в эту дальше. Так и чувствовал, что она поедет туда дальше. Потому что я еду. Когда я еду, обязательно кто-то по-другому делает. Это вот как раз я то, что и говорю про поворотники. И заходит в круг, там у них круг, если ты дальше едешь, то по другой полосе должен ехать. Но, хотя я не буду судить, они тут местные, они лучше знают. Но то, что я повторяю, ребята, блин, на легковых машинах показывайте поворотникам, если вы фуру видите, куда вы едете. Хорошо, вот я так вот прочувствовал, что тетя за рулем, она, блин, поедет прямо. Так и произошло. Ну, ничего ей такого. Конечно, если бы я сейчас давал бы на права, я бы, блин, нарушение было. Потому что она немножко испугалась, притормозила. О, что это? Овечки, блин, или что это? Какие-то овечки странные. С лицом, с мордой свиньи.
когда включать этот зеленый. Я вроде с нормальной скоростью еду. О, хорошо. Коллега ушел там на грузовике куда-то, свернул. А мы едем дальше. Канальчик. Блин, я с удовольствием бы, где-нибудь искупался эти выходные. Наверное, еще прохладно. Деревья у них такие интересные. Я думал, вот эта пальма какая-то растет справа. А нет, это какой-то, очередной клен, дуб. Вот, рыбу ловят, люди. Все нормально. Наслаждаются. По-моему, кто-то мне говорил, 30 евро в год лицензия и лови рыбу. Сейчас лодка едет с резиновой. Спасатели, что ли? Автобусу пофиг, он на красный пошел. Ему можно. А, у него своя полоса, да, все правильно. У него свой светофор для автобуса. 2 километра, свадьба есть, не 4 машинки. Хорошо. Маленькие такие улочки. Не улочки, там улица центральная у них. Главное, что можно нам ехать. Ну и хорошо, что я вчера разведку сделал. Знаю, где, что и как, где ворота, где шлагбаум. То есть не буду волноваться, где, как там найти, пойти. Надо будет, главное, чтобы они были открыты, тогда я сразу буду заезжать налево и направо. Ой, что-то как-то я, жарищу включил у себя. Вот что-то как-то греет, мне жарко, а на улице всего лишь 11 градусов. Да, у меня. Вчера что-то как-то думал и забыл, сварить себе супчик. Сегодня суп-пюре поем, я надеюсь. Кстати, здесь, в этой фирме, я не делаю обеденные перерывы на 45 минут, типа там. Можно спокойно на погрузке все это сделать, сидя в кабине, потому что в основном мы тут не грузим. Так, сейчас надо, главное, нам не проскочить этот карго. Кагро, или как он называется? Карго, кагро. Потому что опять потом придется искать место разворота. А вы, ребята, мне по барабану. Так. Не здесь. Здесь, да, чтобы не про это самое, не проехать. Так, и вот дальше куда мне? ЛКВ паркинг показывает прямо. ЛКВ паркинг, а где именно паркинг? Прямо.
Надо будет сейчас спросить. Good morning, where is the office? And a parking place also. Ah, yeah, okay. Yeah. Okay, I'll check, yeah. Говорит, надо будет на весы ехать. Паркинг, вот это, наверное, паркинг. А, вот весы, сначала на весы, наверное. Где офис? Что я не вижу офис. Вот это весы, да? Наверное, сначала на весы надо. А где офис? Тут что-то я не вижу. А where's the office? Good morning! Can you tell me where is the office? Morning. Where is the office for loading? We have an office. Yeah, and the first time I was to the wait, yeah? Yeah, I can stay here, yeah, on the way. Okay, thank you very much. Сначала на весы и офис там. Ну хорошо, поедем на весы. Если что, я думаю, что выйдем. Мне так сказали, если что. Ну все, встали, пойдем разбираться. Ребятки, заехал я сразу на весы, пошел, показал референс номер, меня тут уже ждут, оказывается. Он говорит, стой пока на весах. Я говорю, а где тут туалет? Он говорит, вот там. Я говорю, я быстро, мне только лицо сполоснуть. Ну и, как всегда, не отказался от чашечки халявного кофе. Плохо, конечно, я еще не завтракал толком, блин. Надо будет приготовить мне сэндвичи. Ну, я думаю, их надо готовить, когда машина заведена. Палочками перекусываю. Ладно, подождем. Дядька хороший. Вот там одна машина стояла, Каргро, на том паркинге. Сейчас, наверное, кто-нибудь приедет, скажет мне задом сдавать куда-то там. Куда-нибудь. Угу. А за мной уже машина приехала. И выезд я вижу туда прямо и направо. Но если там машина приехала, то он неправильно встал. Там паркинг, плейс есть. Но он лучше знает, он местный, по-моему. Не буду же меня прямо на весах грузить, правильно? Хотя все может быть. Ладно, подождем твою маму. Итак, ребята, загрузились мы. Я немножко ошибся. Это не завод шины, это, по-моему, склады типа БУ шин. По крайней мере, там, где вот я загружался. Вот здесь есть новая шина, я загрузил БУ колеса и везу их, наверное, опять будут там что-то с асфальтом перерабатывать.
Ну, типа для асфальта, да? Добавлять, наверное, вот такой черный асфальт. Ну, или там опять рубить будут на что-то. Ну, а мы начали движуху в сторону порта. О, уже нарисовался сразу за мной, блин. Что ж вы так там носитесь? Так, ну что, время 10:03, 8:10 начали загрузку, что потом где-то час 10 грузили, долго документы ждал. Как-то, ну ладно, все в порядке, в принципе. Напомню, пятница. Так, в порту мы будем в 11. Да, я думаю, будет маленький прыжок на загрузку. Ну, хотя, может быть и большой. Посмотрим. 15-ку я могу сегодня сделать. Как и 10-ку. Все элементарно, Ватсон. Как главное довести эти покрышки до порта. Вчера наша сборная латвийская одержала вторую сенсационную победу подряд. Если до этого они в овертайме выиграли Швейцарию и выходили на шведов, то вчера они выиграли и шведов в четвертьфинале. Ну а теперь Канада, в каком бы она ни было составе, это профессионалы. И думаю, что канадцам будет нелегко. Но народ Латвии, я в том числе, как-то мы надеемся на медали, как минимум, в этом чемпионате. Во втором полуфинале будут встречаться Германия и США. Но это о хоккее. Конечно, чемпионат без российской сборной и белорусской все-таки это не такого уровня чемпионат, но, как обычно, политика. Но интересен тем, что он проходит в Риге, а я, к сожалению, не присутствую. Если бы я был бы в Риге, я бы ходил бы на все матчи сборной, это однозначно. Потому что я, в принципе, всегда болею за сборную Латвии. Я болею за сборную Казахстана, за Россию, за Украину, за Беларусь. Я болею за все команды бывшего Советского Союза. Неважно, какая там политическая обстановка, где и как. И не только в хоккее, это касается всех видов спорта. И даже шахмат, так скажем. Мне это ближе чем болеть за канадцев или американцев, или тех же шведов, финнов. Да, мне нравятся и финны, мне нравятся шведы, мне нравятся канадцы. Американцы мне как-то, хотя тоже симпатизируют. Но швейцарцы сильная команда. Вообще-то, прошла турнир, без проигрышей, только Латвия проиграла и на этом сдулась. Наверное, зря тренер швейцарский дал отдохнуть там ведущим игрокам. Нельзя выбивать их из тонуса. Ну а немцы тоже не забываем про Олимпиаду, где они играли в финале с Россией и за 3 минуты, даже меньше, чем за 3 минуты, по-моему, ввели в счете 2-1. Но Никита Гусев и Кирилл Капризов поставили точку в финале и принесли золото России. Это был, конечно, офигеннейший матч, незабываемый. Но вчерашний матч затмил, конечно, швейцарский, но не было бы швейцарского матча со Швейцарией, не было бы вчерашней победы. Так что поздравляю всех любителей хоккея не только в Латвии, а то, что хоккей продолжает существовать, и то, что в полуфинале будут играть Германия и Латвия, это, это шаг вперед.
в развитии хоккея. Ну ладно, хоккей все. 27-го полуфиналы. Вот. А что вот это такое у нас? Это Басовская. Здесь нам не надо. Нам Little Bit дальше. И будем выходить на вот сюда, по-моему. Надеюсь, не ошибусь, я не уеду в другом направлении. Будем уходить на Утрехт. Наконец-то я правильно начал произносить. Что-то мне все время хотел сказать Ультрехт. От слова Ультрас. Ну, посмотрим, что нас ожидает впереди. Надеюсь, будет следующий трип тоже интересным. Так что, друзья мои, едем вперед. Эту неделю я снимал в этом ракурсе. Надо на выходных будет подготовить получше площадочку, чтобы снимать справа-слева. Потому что, как я уже понял по некоторым комментариям, понравилось все это. Все, едем успрекшу, вперед. Ну что, друзья, уже приехали, а ты прямо на перекресток заезжаешь, да? Задания еще нету почему-то. Странно. Росгард сидит еще. Витя говорит, там уже должны птенцы быть. Птеночки, птенечки. Птенчики. Девушка идет. Какая-то полицейская. Что там, пьяный водитель, что ли? Что-то случилось? Походу завершается пятница. Задание так, блин, где она? Там муха залетела. Я убью ее нафиг. Сейчас будут мне всю дорогу тут летать. А, где ты есть? Вот где они садятся? Вот, летает где-то тут. Реактивный самолет. Все равно я ее замочу. Ладно, короче, первое задание. Просто взять пустой контейнер. Взял. Дальше. Дальше, значит, что? И ждать. Жду. Поехал, взял контейнер. Оказался с дырками. Поехал, поменял контейнер. Задание еще не пришло. Ну, может, ты перестроишься? Или будем до конца ехать? Задание еще не пришло. Поменял контейнер. Приехал сюда, стал на паузу. Задания еще нету.
Оставил паузу, пришло задание. Задание простое. Have a nice weekend. То есть все, ребята. Я так написал. Опс. You too. Витас тоже стоит сейчас. Контейнер будет брать пустой. Андрей тоже поехал на базу. Вот так говорит. Ладно, полбака есть, заправляться не будем. Или поехать заправиться. Не, поедем, наверное, мы заправимся. Фиг знает, куда меня пошлют. Правильно? Да, заедем и заправимся, ребята. Перед базой. Потому что время есть, а потом его тратить как-то не особо хочется на это в понедельник. То есть едем на базу. Ой, на заправку. Надо вести тут планировщик плюсом. Что там, прилетело что-то? Бухнуло плюсом. Уже, может быть, зайцы летают. Так. Fuel, газол, DCB. Тут совсем рядом. Так что погнали, ребята. В сторону отдыха, так скажем. А, это банка у меня. Вот, я думаю, что это такое было. Банка плюхается. А надо нажать же, что я закончил финиш. Ой, рест, иначе сейчас начнет пукать всю дорогу. Вот, кстати, напротив я тут менял трейлера. Когда работал на простых трейлерах, вот здесь менял. Сюда привозил с мусора, бывало, от Терру. И забирал уже без мусора. Ехал куда-то грузиться. Так, ну что там, Витас? Ой, блин. А как тут проехать? Не понял я. Ёпарасоте. Вот засада, друзья мои. Как так? Что, мне теперь задом сдавать все время? Нифига себе, блин. А что, раньше не было знака? Ну, нормальный ход, друзья. Офигеть, поедем задом, блин. Зашибись, придумали. Твою ты мать. Ладно, поедем задом. Метров нормально. Потренируемся. Вот здесь надо молодых начинающих дальнобойщиков привозить, чтобы они учили задом ездить. Немножко по центру. Ну нормально так придумали. А, мы там заедем на этот самый, да? Как он называется? На завод. Там развернемся. Просто, блин, как-то... Почему раньше знака не было, что... А как оттуда выехал этот самый, не понял я, который сейчас ко мне ехал, навстречу, как-то же он выехал. Не, он же не через эти ворота выезжал, он выезжал... А, вон он там выезжал. Где это выезжает? Нормально так подкололи дядю. Ладно, поедем задом.
Нам как бы уже не страшно, я уже столько наездился задом, что просто пипец. Ну что, заехали, развернулись, короче, проблем никаких нету. Сколько я метров? 300 проехал. Что-то мне Витас, написал, что вроде понедельник выходной, я что-то не понял. Надо посмотреть по интернету. А что за выходной? Понедельник. Да нет, я думаю, что поедем куда-нибудь. Что там, ну? Ну так, ребята, заправились мы по полной. Топливо, что вот Blue 340 литров. Дизеля 32 литра. Это как он называется? Это блушки. О! Теперь уже можно, как говорится, со спокойной душой и ехать. Тин-тин-тин-тин. Пробка там, нету пробки. Немножко, по-моему, по другой дорожке поедем. Я так думаю. Пробки нету, а вот там была пробка, мы ехали. Нам же обзор маршрута. Да, будем выходить куда надо. Ладно. Масло подлил, что почему там масло показывает, или датчик врет, или что, или я что-то не могу понять. Но я почти литр добавил, потому что нормально. Сегодня выскочил с утра, что дядя, дай покушать. Ну я дал ему, дядя Олег дал покушать. Ну а до базы нам, ребята, 240 километров. 240 километров порожняком. Посмотрел я Троица, там какой-то праздник у них. Все закрыты. В Голландию можно ехать, но компании-то не будут работать. Посмотрим, может быть, что-нибудь дадут нормальным ребятам. Правда? Деньги-то надо зарабатывать, а не отдыхать. Сегодня приеду на базу, суббота, воскресенье и понедельник отдыхать, как-то слишком жирно. Да. Где-то там Витас или за мной, или уже уехал. Прошу прощения, что-то раздевался. Я во сколько буду? 4:30, может, в город сегодня смотаюсь. Что-нибудь покушать. Посмотрим. Но я если так сейчас приеду, вот так, скажем, 4:30, в 5, да, даже в 6. Я еще, по-моему, так ни разу не приезжал. В пятницу. Ведь какая-то так утка летела, и ему как долбануло в правое зеркало. Тоже, говорит, защита улетела. Но он, на автобане был. Что, я буду останавливаться? Ну, правильно? Ну, долбануло. Там, говорит, эта фигня улетела, может быть,
Фиг его знает где. Так, нам все правее. Будем уходить на север. Понемногу туда. И налево. Не забываем про накатик. Вот в таких вот как раз местах и надо накатиком двигаться. Ти-ри-ри-ри-ри-ри. Закончится 9-я неделя. Осталось 4. Но все нормально. По-моему, Андрюха на следующей неделе домой уезжает. Если я не ошибаюсь. Я могу ошибаться, конечно. Что-то мне Михай сказал. Все. Пигнали. Друзья мои, ну что, рекорды ставим. 75 километров до базы, а мне осталось 17 минут ехать. Это просто жесть какая-то. Кто-то говорит, что типа там 1-2 пробки. Тут пробка на пробке. Витаса там то же самое. За мной идет. Где-то в километрах 15. Был, может быть, уже догнал. Я уже думал, все, пробку прошел. Сейчас все хорошо. Все будет здорово. Ага. Фиг там. Хоть вот сюда уходи. А это, кстати... Не там, где я стоял. Уходи и стой там 45-ку. Просто ужас. Он нарисован паркинг, сколько там до него. Меня показывает 2 километра до паркинга, вряд ли он будет свободный, конечно. Писец. Вот хоть уходи туда и становись там, на обочине. Может пойду-ка я на обочину, ребята, и стану. Нафиг надо все это. Место здесь есть, нормально. Будем стоять. Что так невозможно. Все. Ставим паузу.